Если бы твой лучший друг приставил пистолет к твоей голове, какими были бы твои последние слова? Не думал, что у смерти настолько родные руки. А я тебе нет раздавал. Зная этого гения, он промажет вблизи. Была готова принять пулю за тебя, но не от тебя. English or Spanish? И я рад, что ты узнаешь о моей смерти первой. Спасибо. Удвойте передать другому.